Ребята, это новое видео. Приключения в лесу. Урок от ниндзя. В общем, смотрите, наслаждайтесь. Полным дерьмом. Пока наш выезжает. УАЗик, давай. Пока он выезжает, наш недоидиотик будет. 0-0. Короче, ребята, я не знаю, что такое. Ну, мне, показалось, когда я сплю, свет запрещает. Тогда я... Давай. Иногда... Ты сейчас увидишь, давай. Иногда, знаете что? Миша хотел в садике подраться в туалете, и я ему волосы в нос упал. Молодец, таким и надо. Конечно, он же плохой. Ну, я карате на ниндзя. Сейчас я залезу по камышей и залезу. Я сейчас туда залезу и пойду лабиринт. Конечно, моя карате. Это же мои нунчаки. Круто, да? Ну, конечно, и я же отбойчик. И я отбой. Моя сила. Моя сила. Значит, Шрека под силу. Теперь моя сила. И я. Кто придет на канале, ставьте лайк, подписывайтесь. Пока-пока. Короче, меня сейчас очень прет, и поэтому я хочу ржать. Вы понимаете, это ужас. Этот идиотик, он всего. Ладно, пока. И ставьте лайки, и подписывайтесь на канал.